Николай Заремба. Помним. Давно мол последний выстрел, последний стон сороковых. Спешат года походкой быстрой, и тает строй солдат живых. За наши жизни умирали те, кто сегодня старики. Последним выдохом кричали: «Вперед, смертям всем вопреки!» От вражьих глаз, прикрывшей веткой, он бить без промаха умел. Лишь глаз, припав к винтовке меткой, от напряжения немел. Один, другой, их меньше, меньше, захватчиков земли моей. И в майский день порою вешней не стало их, и мир светлей. Пройти пришлось вам пол Европы, чтоб их добить в норе своей. Войной забрызганной тропы не заметает суховей. И время всем наш день победы напомнит памятный глагол врага, а это наша кредо — бить там, откуда он пришел. Земной поклон, солдат, от жизни, от всех, кого ты заслонил. Ты спас свободу, честь, отчизну, в потомках память заслужил. Я передаю эстафету Мельникову Владиславу, ученику 4 А класса.